Сегодня старый ясень сам не свой. Сегодня старый ясень сам не свой, как будто страшный сон его тревожит. Ветвями машет, шевелит листвой, а почему, никто сказать не может. И листья легкие в раздоре меж собой, и ветви гнутые скрипят друг с другом споря. Шумящий ясень чувствует прибой воздушного невидимого моря.